Ну, как там? Я избавился от чудовища. Это был Грифон. Архи-Грифон. О, я тебе благодарен. Архиблагодарен. Прошу, вот твоя награда. Постой-ка. Эта бумага тебе знакома? Это вы приняли заказ и взяли плату заранее, причем выше моей. Что я могу поделать? Без этого в коммерции никуда не денешься. Посредник получает больше всех. Получить ты можешь по морде, пройдоха. Золото, быстро! И совет на прощание. Никогда не пытайся обмануть ведьмака.